звучит по истечении столько, стольких лет, как золото полуботка. золото полуботка это фантастический момент, а деньги Лазаренко существуют реально. Еще мы в ходе своих расследований нашли, ну, скажем так, почти 280 миллионов долларов на разных счетах. Я уже называл каких экзотических зонах, каких -то на каких островах, в каких странах они были арестованы нами. Затем еще раз арестованы были американскими следователями, прокурорами эти деньги. Но американцы отставали от нас в активный период расследования нашего дела до 2002 года, где-то примерно на два года. Шли по нашим следам, мы им давали материалы, они, скажем так, дублировали расследование. Значит, и перепроверяли вот то, что мы им давали. Войное следствие шло. В связи с этим они где-то на два года отставали, поэтому арестовали их позже нас. Но тем не менее, потом, в связи с тем, что в связи с оранжевыми событиями дело, расследование дела Лазаренко-Тимошенко было практически заморожено, а по Тимошенко вообще прокращено, то американцы вырвались вперед. И сейчас, скажем так, наряду с тем, что имеется уже обвинительный приговор, на Лазаренко, где он получил 8 лет, последние юридические действия, судебные процедуры, совершены по нему в ноябре 2009 года, но начиная с 2005 года в столичном округе Колумбия, в окружном суде, в федеральном окружном суде, уже несколько лет происходит помаленьку, тихо, без шума, судебный процесс по конфискации 280 миллионов долларов Лазаренко американскими властями. Ну, дело называется так, Соединенные Штаты против активов Пола Лазаренко. Так вот, эти деньги, значит, имеется перспектива их возврата в Украину, хотя в 2005 году, когда американцы обратились к нам на государственном уровне и предложили подать свои претензии в суд, по поводу наших скажем так каких то надежд и пожеланий по этим деньгам украинской власти ответили молчанием и пропустили процессуальные сроки обращения с претензиями в суд Значит, ну ясно почему это случилось потому что в тот период юлия владимировна возглавляла правительство украины естественно что не с руки ей было обращаться в американский суд, где в исковом заявлении американского департамента юстиции до сих пор значится, что Юлия Владимировна Тимошенко является сообщницей Павла Лазаренко. Значит, таким образом, была лишена наша страна возможности простым путем, путем процессуального участия в этом процессе, эти деньги отсудить. Значит, от Лазаренко. Ну, на сегодняшний день эта перспектива тоже не исчезает, поскольку американцы декларировали раньше и декларируют сейчас, что они готовы отдать эти деньги той стране, откуда они происходят. После, конечно, решения суда о их конфискации. Но для этого необходимо помогать американским государственным юристам доказательствами незаконного происхождения этих денег, Значит, из Украины. А что значит доказательство незаконного происхождения этих денег из Украины, если адвокаты Лазаренко в американском суде значит, на все сто процентов используют подписанные Генеральной прокуратурой решения, где говорится о том, что взяток нету, поскольку ну, мне как юристу даже неудобно говорить о том решении, которое было принято Святославом пескуном в январе 2005 года вместе с подчиненным лицом. Где написано, что это общепринятый способ эти деньги каких-то хозяйственных расчетов за коммерческой операции. Это при всем том, что никаких следов коммерческой операции нету, в платежных поручениях обычная графа у для банка основания расчетов пустует, посредник владеющие офшорной фирмой, на которые шли деньги, посредническими счета, значит, говорит, что никаких коммерческих операций тоже не было и так далее. При всем этом проявил бесхребетность Генпрокуратуры, ее руководитель Пескун в январе 2008 года прекратил дело о даче Тимошенко взяток Павлу Лазаренко. Вот теперь это решение фигурирует в суде, где американские адвокаты говорят, что, смотрите, Украина признала что это деньги чистые вот таким своим решением. Поэтому, конечно же, задача нынешней Генеральной прокуратуры с этой ситуации выйти с пользы для государства. А это значит отмена этих решений и подача материалов об, об отмене этих решений в американский суд для дальнейшего подтверждения, что эти деньги действительно имеют криминальное происхождение. Значит, это по поводу денег.